Сегодня первый день месячных, и вот чем я обожралась за день. Утром была яичница из 2 яиц. Мне казалось, что я начала день правильно, а потом все как в тумане. Кока-кола без сахара 2 банки. Кока-кола наскучила, пьем апельсиновый сок. После апельсинового сока в шкафу была бесщадно найдена шоколадка. Ее кусочек. Ну ничего, я же купила еще целую упаковку вот таких Kinder Maxi. На обед я решила сварить себе пельмени. Такая же порция была, кстати, и на ужин. Сегодня Пинки хорошо себя вела и весь день провалялась вместе со мной в кровати. Если честно, я купила себе еще и сыр-косичку, которую я заточу буквально через минут 20.